И всем привет, с вами Миша, вы на канале Миша Майнкрафт 27. Сегодня мы сделаем вот такой кораблик. Ну, кстати, можно сделать такой солнышко, звездочку точнее. Ну, шучу. Мы сегодня сделаем такие кораблики. Но перед тем, как начать ролик, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Мы начинаем. Для этого нам понадобится только бумага А4. Не блогер А4, а бумажка. И подписывайтесь, кстати, на него тоже. И на Артура и Давида тоже. Ну, вот так пополам нужно взять, потом еще раз пополам. 2 раза пополам нужно взять. Потом открывайте и делайте такой треугольник. Потом вот здесь одну сторону наверх переворачиваем. Вот так треугольники. Вот так внутрь делаем. Потом еще раз. Вот так наверх эту сторону тоже. И потом уже можно вот так. Вот здесь так сделать. Открыть, можно сказать. И вот сюда. Потом вот так. Ну, вот так треугольник делайте. Но не полностью до этого вверх. Только немножко ниже. На сантиметр где-то. Потом тоже так делайте. И вот так открывать. И вот получается такой кораблик. Как он? У нас вот 3 получилось уже. Ах, вот. Если вам понравился этот ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А если вы хотите подобные ролики, пишите в комментариях, что я должен еще из бумаги сделать. Ну а с вами был Миша. Всем пока-пока!